Огромный. У нас третий вагон. Да, обмороженный весь, конечно, он столько ехал. Дальше. Новенькие. Прикольные шторки. Да? Ребята, хочу вам показать новый туалет в новом вагоне. Зеркала здесь по кругу. Есть жидкое мыло, вода с краником. Смотрите, горячая, холодная. Вот его просто нажимаешь, и он сам поднимается, сливается. Резетка на 220. Кнопка слива. Это у нас получается биотуалет. Есть салфетки, вешалка, для рук все. Есть питьевая вода. Извини, Артем приезжал?
приехали.